Вот, это будет мой дом, где будут слеживать сиреных письмов. Сейчас будем я здесь жить. Если у меня будет. Это нет. Не, у нас здесь какой-то жесть происходит. Короче, возьму себе калибр и карабер. Говнобер. И импер. Это что, с этими имперами? Электричеством или чего? Фекалиями. Хинкали и фекалии. Даже игрушечный гроб. С пульками. И самое плохое число 666. О, спрятать самое хорошее укрытие. Меня здесь никто не найдет, даже сирены письмовые. Короче, берем, ходим, горводим. Опять шумит. Сирена силовый. Если там сирена говно, почему да. Даже слышно его. Его шаги видно. Надеюсь, он не рядом. Короче, иду. Я не хочу туда, я боюсь. Хоть у меня есть оружие легенды, но не легенда, все равно легенда. Но я все равно буду туда зайти. Потому что меня ждут на органы туда. Вот, там Дед Мороз придет, то есть сирена поносит. Вообще где он? Он что, я там танцую? Можете мне, пожалуйста, пройти? У меня есть права даже. А там никого. О, поверьте мне. Вы видите? Никого. У меня даже... Это вообще чем, скажите, стреляют? Можно тебе над тобой эксперимент сделать?